Булат Акуджава. Чаепитие на Арбате. Пейте чай, мой друг старинный, забывая бег минут. Желтой свечкой стеаринной я украшу ваш уют. Не грустите о поленях, о камине и огне, плед шотландский на коленях, занавеска на окне. Самовар, как бас из хора, напевает в вашу честь. Даже чашка из фарфора у меня, представьте, есть. В жизни выбора немного, кому день, а кому ночь. Две дороги от порога, одна в дом, другая прочь. Нынче мы в дому прогретом, а не в поле фронтовом, не в шинелях, и об этом лучше как-нибудь потом. Мы не будем наши раны пересчитывать опять, просто будем, как ни странно, улыбаться и молчать. Я для вас, мой друг, смешаю в самый редкостный букет 5 различных видов чая по рецептам прежних лет. Кипятком крутым бурлящим эту смесь залью для вас, чтобы былое с настоящим не сливалось хоть сейчас. Настояться дам немножко, осторожно процежу и серебряную ложку рядом с чашкой положу. Это тоже вдохновение, но склонившись над столом на какое-то мгновение, все же вспомним о былом. Над безумною рекою пулеметный ливень сёк, и холодную щекою смерть касалась наших щек. В битве выбор прост до боли, или пан, или пропал, а потом живые в поле мы устроили привал. Нет, не то чтобы пировали, а очухавшись слегка, просто душу согревали кипятком из котелка. Разве есть напиток краше? Благодарствуй, котелок! Но всрывал в блаженство наше чей-то горький монолог. Как бы ни были вы святы, как неправедно житье, вы с ума сошли, солдаты, это дрянь, а не питье. Вас забывчивость погубит, равнодушие вас убьет. Тот, кто крепкий чай разлюбит, сам предаст и не поймет. Вы представьте, друг любезный, как казались нам смешны парадоксы те из бездны фронтового сатаны. В самом деле, что крученый чайный лист, трава и сор, пред планетой обреченной на страдания и разор? Что напиток именитый, но средь крови и разлук целый мир полузабытый перед нами ожил вдруг? Был он теплый и прекрасный, как обида нас не жгла, та синтеция напрасной, очевидно, не была. Я клянусь вам, друг мой давний, не случайны с давних лет эти чашки, эти ставни, полумрак и старый плед. И счастливый час покоя, и заварки колдовство, и завидное такое мирной ночи торжество. Разговор, текущий скупо, и как будто даже скука, но не скука, естество. Тысяча девятьсот семьдесят пятый год.